Холодильник Беко 2023 года выпуска модель. Стою в 2 метрах от холодильника. Вот такой шум. Работает далеко не на всю мощность, а на самый его минимум. Вот в метре от холодильника примерно такой звук. Возле компрессора такой. Холодильник в эксплуатации примерно 2 недели. С момента покупки постоянно такой шум. Компрессор выключается буквально на час за 24 часа работы. К покупке категорически не рекомендую.